канале Майкл Шарп. В этой серии мы поиграем в City Car Driving. И у меня такой вот Mercedes-Benz GT 63S AMG. Это GT-шка. Вот это мой любимый Mercedes. Конечно же, CLS тоже нравится, но это вот намного больше нравится. Сюда я закинул тонировку фар, тонировку стекол без лба. Ну еще по мелочам. Там белая кожа в салоне, Black Edition. Ну, короче, залезаем. Так вот она выглядит в салоне. Можно рулем покрутить. Давайте заведем ее. И сейчас поедем на заправочку. Все, поехали. Ой, не туда. Так, надо еще габаритки включить. Тут не так, как на настоящем Мерсе это работает. Смотрите, про что я говорю. Вот когда... Вот, сейчас. Вот, он выключен. Когда я его завожу, должны включаться вот эти вот ДХО. Вот эта вот полоса. Она включается только когда я нажму габаритки. Ну и здесь очень прикольный выхлоп. Это называется зима, но у нас в Волгограде вообще зимы нет. Тут она никакущая. Сейчас декабрь. Осталось чуть-чуть до Нового года, у нас снега нет. Вчера был гололед, я не упал ни разу, потому что я аккуратно ходил. Так вот в пол дали. Не ходить. Тут ездят машины, которые могут вас сбить. Тут вообще я установил мод на сильную зиму. Но мне нравится вот так вот играть. Там кататься, вот так вот. Туда-сюда дал. Ну, короче, поехали. Сейчас мы поедем заправляться, куда мы ездили на Гранте заправляться. Кстати, у меня такой к вам вопрос. Какая машина вам больше нравится? GT63S AMG, либо M5 F90? BMW M5 F90. Ну, я за Мерс. Мне Мерс нравится. Вот из Мерсов мне только нравится Кабан. Потом еще мне нравится CLS. Потом G-шка, делик. И вот GT. Который не GT-R. Да, кто не знал, у Мерседеса есть GT-R. Это такая, она большая. Она похожа очень на это вот, но это купе, а это четырехдверная, пятидверная. Светофор. Ждем, короче. Я не знаю, что можно поговорить с вами о чем. Давайте вот так вот поворотничек. Красиво заехал. Туда-сюда, дал, ушел. Ну, а по дорогам бегать лучше не надо. А почему переезд не в снегу? Его что, надраили щеткой со стерхером?
чуть-чуть. Давай, давай, давай. Хорошо дал. А почему здесь дорога заснеженная? Как сюда снег мог упасть? Или он такой сильный был, то что аж туда залетал? Все нормально. Ой, нет, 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 нет. Кстати, тут есть еще задний привод, но я решил его пока что не включать, потому что его как бы надо на гололеде пробовать. Сюда вот дал. Разложился. Давай. Ой, подлетело. Вообще аккуратненько. Ну, мы едем сейчас. Куда? Так, не помещусь сюда. Сейчас нам надо вперед. В новом районе тут просто такие светофоры долгие, они по 5 часов. Да, простите то, что вчера не выходило видео, я просто был занят, я там фотоаппарат разбирал, у меня сейчас на столе много чего от фотоаппарата лежит. Фотоаппарат недужный, он сломанный уже был, я его решил разобрать. Я его весь разломал, отвертки подходящей не было. Я взял такую насадочку, которая у нее загнутая, надел ее и как начал подковыривать там все. У меня прям как согнулся корпус. Но я все оттуда вытащил. Даже этот вот. Руль, кстати, на 100 градусов у меня. Да куда ты ехал? Скажи, пожалуйста. Я поворачивал. Нельзя было подальше выехать, если ты не хотел бы в ДТП попасть. Все, я пошел. Ну, это мы где-то в Южном уже. Плюс-минус. Ну, едь. Наконец-то. Наконец-то. Никого не задел, все красиво сделал. Да, здесь или дальше? Нет, здесь. Вроде бы сюда вот. А, да, все правильно.
опять красный. Отлично. Угу. Угу. Все, я все понял. Здрасте, как есть. Здравствуй. Давай, как у нас в школе на музыке. Здравствуйте, ребята. До свидания. Так, опять же заезжаю на Роснефть. Только тут заправляюсь. Опа. Так вот паркинг врубил. Машину заглушил. Пошел заправляться. Ребят, давайте быстрее это видео заканчивать. Потому что у меня скачался новый крутой мод. Реактор на него уже обзор сделал. Теперь будет моя очередь. Все, поехали. Право дал, десятку не задел, задел. И зачем она меня подрезала? Понятно. Пошел. Ой, начинает трясти ее. Давайте сейчас поедем на место, где будет этот вот крутой мод. Правда, там надо будет кое-где повилять чуток. Куда ты перестраиваешься? Почему у меня включен левый поворотник? Тихо. Все. Не понимаю, там можно 10 раз уже поехать. Ой, это был тротуар. Я по тротуару ехал. Я просто этого не заметил. Ой, Ай, больно. Кстати, сколько видео идет уже? Тихо. 13 минут. Тихо. 13 минут получается. Ну да. Сейчас доеду. Ну, это займет где-то 2 минуты. Я, конечно же, нарушу. Куда я въехал? Как я въехал? Уи! Семерка, прости. Не пропущу. Я надеюсь, там отбойников не будет. Потому что если будут отбойники... Тут есть отбойники. Все 5 минут плюс. Спасибо. Нет, не плюс. Потому что здесь есть такая вот прекрасная развилочка, по которой можно развернуться. Надо, конечно же, притормозить, потому что можно улететь. Так, аккуратненько. Почему поворотник не выключился, я не знаю. Здесь такое-то ведь Volkswagen. Так, ладно, даем.
Здесь резкое торможение. Здесь разворот. Да, красиво не получилось, но хотя бы как-то. Ну ладно, едем. Так. Куда нам? Нам сюда вот. Так, притормаживаем. Поворотничек налево. И пошел разносить. Главное тот поворот не проехать. Опа. Чуть-чуть. Мерс к Мерсу. Конечно, не очень красиво, но хотя бы как-то. Опа. На задний вот так вот заехал. Наверное, конечно же, криво. Да не, нормально, можно даже еще чуток. Вот, отлично парковка. Все, припарковал нашу тачку. Ну, короче, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!